Снова всем привет! Вы на канале Настя Повтори. Да, давненько меня не было на просторах Ютуба. Проект, который я хотела сделать, я думала, это будет что-то такое легкое, по времени совсем недолгое. В итоге я начала его делать в начале декабря прошлого года. Это камин. Я увидела в интернете очень, естественно, много красивых декоративных каминов, и у меня была задумка сделать его еще не просто камин, но с искусственным огнем. В итоге что-то пошло не так, все. И проект этот продлился 3 месяца. И пока камин – это самое сложное, что я вообще когда-либо пыталась мастерить, создавать или делать. И посмотрите, напрасно ли я потратила столько много времени. Решила начать с самого легкого – заливки силиконовой формы. Мастер-моделью выступит вот такой гипсовый декоративный кирпичик. Форма для него будет из двухкомпонентного силикона на платине. В качестве опалубки у меня контейнер для пакетиков чая. Главное, герметичный, этого достаточно. Далее кирпичик прикрепляю художественным пластилином к дну опалубки, чтобы он при заливке силикона не всплыл. Тут случилась оказия, я не рассчитала силы, и кирпич треснул. Драма добавляет к ситуации то, что он у меня был в единственном экземпляре. Ну, что делать, продолжу дальше, останавливаться не буду, там посмотрим, что получится. Спустя 6 часов уже начала расформовку, и мои опасения развеялись. Форма получилась идеальной. Дальше заливаю гипс. Вначале я делала в пропорции 40% воды, 60 гипса. Потом гипса добавляла на глаз чуть больше, так он быстрее застывает. Настал момент, когда нужно делать камин. Сам каркас будет из металлопрофиля, обшивка камина будет из гипсокартона. Паша, как ощущение от того, что ты несешь 40 килограмм гипсокартона? А ты не из Индии случайно? Еще чуть-чуть, совсем. Давай, финишная прямая. Мне кажется, ты меня убьешь этим листом. Я не замолчу. И тут я сделала ошибку, захотела пошпаклевать гипсокартон гипсом, который на деле оказался алебастром. Теперь у меня есть 10 кг алебастра. Почему я не купила шпаклевку? Столько вопросов, на которые нет ответа.
Но кто не делает ошибок? Так и купила шпаклевку и сделала все, что в моих силах, учитывая, что занималась этим увлекательным делом в первый раз. Внутри камин я пошпаклевала латексной шпаклевкой, и теперь, испробовав несколько вариантов, с уверенностью могу сказать, вот именно этот последний идеальный. Шло время, менялись времена года, столетия, и у меня появился, нет, не камин, кое-что лучше, план раскладки искусственного камня. Вот по нему и начинаем подпиливать практически каждый кирпичик. Потратила времени на него я, конечно, совсем немало, но результатом я очень и очень довольна. Кажется, такой декоративный камин, даже вне зависимости от времени года, будет добавлять уюта любому интерьеру. Если вам понравилось видео, конечно же, ставьте лайки, подписывайтесь, что там обычно говорят все знаменитые блогеры. В комментариях напишите, что бы вы хотели видеть в следующей программе. Может быть, у вас есть какие-то идеи, а я их уже смогу реализовать. По крайней мере, попытаюсь. С вами была Настя. Всем пока. Вы тоже это увидели, да? Что здесь не хватает кирпичика. Пу-пу-пу. Оп. Оп. Вот теперь все так, и немного приглушенного света. Перфект.